Можно еще говорить про аденоиды вот, у детей? Аденоиды – это стафилококковая инфекция, то есть стафилококки, опять же, живущие в кишечнике, опять же, с лимфосистемой сбрасываются всегда куда? На лимфоидную ткань. Лимфоидная ткань – это миндалина и носоглоточная миндалина. Если бактерий пришло много, они, опять же, поддерживают отек и воспаление, и лимфоидная ткань начинает разрастаться, то есть дабы нас защитить. Но это провоцирует, по сути дела, перекрытие дыхательного, да, этого носа, да, и ребенок, по сути дела, не дышит. В зависимости от степени аденоидита, да, от аденоидных разрастаний. Аденоидит – это уже воспаление, отек. И самое грозное осложнение, когда эта инфекция, да, из носа, носоглотки затягивает в уши. У детей короткие эвстахиевые трубы, да, и, соответственно, все проблемы с носоглоткой почему-то потом уходят куда? В отиты, да, воспаление среднего уха. И дети начинают хуже слышать, очень плохо дышат, ночью храпят, да, но это за счет отека. Поэтому тоже с аденоидными разрастаниями занимаемся. Прекрасно, очень много результатов, но надо опять же весь взгляд, весь взор свой обратить в живот, да, то есть это стафилококки. То есть мы здесь используем широко коллоидное серебро, и это и местно, да, и это вот системно, через рот, потому что все равно это все в животе. И это бесконечный процесс. То есть из кишечника в кровь, в ткани, лимфа потащила и сбросила сюда. Поэтому лечить здесь бесполезно. Да? Удаление не приводит к желаемым результатам, потому что вырастет вновь. Не вырастут аденоиды, да, будет какой-нибудь отек бесконечный, все равно будет заложенный нос, будет всегда проблема с дыханием. Потом начинается реакция на пыльцу, потому что пыльца – это последняя капля. Это чужеродный белок, а у нас этого чужеродного белка, который выделяют стафилококки, уже миллион. Да? И поэтому все аллергии – это, по сути дела, реакция на чужеродный белок. Аллергия на что-либо – это уже последняя капля. Значит, в нас этого чужеродного белка, бактериального, грибкового происхождения, паразитарного происхождения, накопилось столько, что последняя капля запускает реакцию отека, воспаления, слезотечения там, и так далее. Спасибо.